недавно. Жизнь тому назад. В пустом окне горит закат. Полынью спелой пахнет горько. День юн, ни в чем не виноват. Я не боюсь судьбы нисколько. Жизнь, как подлетыш, молода, еще неопытна, игрива. Она на краешке гнезда, нависшем на краю обрыва. Хочу лететь я, и боюсь, и розовый туман мне застит глаза. Я слепо верю в счастье, я верю, что не разобьюсь. Простора, воли сердце просит, и мир огромен и открыт. Еще проклятые вопросы не впились в душу, как занозы. А жизнь уже вовсю летит. Землянка, сквозь завалы снега, траншея к улице, дымы. А на дворе середка века, разгар всем памятной зимы. Как птенчик желтый теплый блик трепещет в радужном окошке и стелет по полу рогожки. Родная жизнь, родной язык. И материнский запах хлеба, и леденцовый вкус зимы, как будоражит все умы, раскрывшись под цыплячьи верба. Я жду, как праздника весны, с березы старой переулки срываю первые сосульки. Они прохладны и вкусны. Лик весны проглянется в тумане, юный гром откликнется вдали, от полей ночная тьма отпрянет, облаков засветятся кремли. Над рассветом, что настанет вскоре, поплывут они в одном строю. Станет легче жить в родном просторе певчим птицам, людям и зверью. Отогреет душу и отнежит вешний ветер чудо ласковей. Скоро, скоро сбудутся надежды, жить мы станем проще и родней. Вижу, на плечо садится птица, без боязни лижет руку зверь. И кому, не знаю, поклониться, чтоб свершилось все это теперь.